Сегодня первый день, когда фактически пришла зима в Херсон. Смотрите, вот замерзшая сильно вода, снежок первый такой идет. Уже крыши покрылись таким легкой порошей снега. Всем холодно. А вот посмотреть на карте, смотрите, вот сейчас в Херсоне -4, это 10 утра. И такой вот ветер дует. В Красноперекопске, к примеру, +1. А если карту сделать чуть-чуть масштаб побольше ухватить, смотрите как. Видите, в Киеве -5, тепло в Бухаресте, Белграде, в Стамбуле, Афины. Вот так вот 17 градусов у людей. А в Херсоне сегодня в 7:30 было -6. Ну вот фактически первый такой у нас зимний день получился. Потом ночью будет -4, -2. К среде мы уже выйдем на теплый декабрь, как обещают нам синоптики.